Всем доброго дня. Приора 16-клапанная. Что-то стучит справа. Хрень его знает что. Как будто там второй мотор стоит. Давайте послушаем. Кто знает, напишите, пожалуйста, что это за звук. Потому что никто, ни один мастер не знает, что это за звук. Вот. Звук мотора слышно. Вот так. С правой стороны это. Вот здесь. Снизу. Как будто звук ролика может быть. Но я не уверен. Кто знает, напишите, пожалуйста, в комментариях, что нужно смотреть мне. Что это может быть? Я уже голову сломал.